Приветствую всех на моем канале. Сегодня хотел бы посвятить видео восстановления работы компрессора своего. У меня компрессор на 210 литров производительности, баллон 50 литров. Ну, в принципе, нормально себя зарекомендовал, работает нормально, и машину покрасил полностью. Но в последнее время у меня ухудшилась его производительность, намного ухудшилась. Если раньше он качал более-менее, то сейчас, допустим, до атмосфер до 5 он накачивает более-менее, а после 5 атмосфер накачивает очень медленно. Там, допустим, с 6 до 8 может качать минуты 2-3, ну, с 6 до 8 атмосфер. Поэтому очень долго работает, и меня такое не устраивает. Ну, в принципе, в чем причина, я догадываюсь. Здесь стоит два клапана лепестковые, и, по всей видимости, они загрязнены. То есть их надо будет разобрать, почистить, если необходимо будет, то и притереть, ну, отполировать. Но так как я, когда красил машину, родной воздушный фильтр у меня полностью покрылся слоем краски, мне пришлось его снять, потому как он ничего не пропускал, и здесь сделать, ну, самодельный фильтр. Но в любом случае, даже тот фильтр, который был родной, он все равно пары краски пропускал, и внутрь компрессора попадала взвесь из краски. Поэтому вот эта вот пыль из краски, она и оседала. Ну, видно, даже на ребрах есть где-то, вот видно, что вот темного цвета это слой от краски. А все потому, что компрессор во время того, когда происходили покрасочные работы, находился в одном помещении, ну, там, где и покраска была, там и компрессор находился. Естественно, все это он засасывал. Ну что, давайте его разберем. Для этого мы стравливаем полностью воздух с компрессора. Снять надо будет вот этот вот, раскрутить эту гайку, снять медную шлангу и снять 4 болта с крышки головки. Давайте я сейчас одной рукой неудобно делать, сниму, покажу, что там находится внутри. Ну, в принципе, то, что и требовалось доказать. Крышка снялась очень легко. Видно, что везде здесь находится грязь. Сейчас на свет. Находится грязь, и сами клапана, видно, что на них тоже слой краски. Поэтому, ну, этот клапан тоже снимается, там внутри такая же самая ситуация. Поэтому, я думаю, это достаточно почистить и собрать. Давайте я сейчас это дело сделаю, почищу, соберу и покажу время, сколько он накачивает компрессор от 0 до 8 атмосфер.